Друзья, привет! Вот я сижу в погребе, нарезаю черенки на хранение. Так как у меня уже тут уже нареза и вымачиваю в воде. Вот. Потому что я не хочу оставлять длинные приросты. Черенка буду оставлять длинные приросты на ведрово ставить. Питание мое люди так делают. Люди делают так. Вот как я нарезала, я хочу поделиться. Нужно оставлять черенок сантиметров пять. так образовать не нужно, потому что если ты будешь ее вот так, под, под узлом, под почкой, то питание, когда будет пересыхать, оно может повредить почку оставляем раз два три четыре, пять шесть шесть почек остальное вырезаем вот шесть почек и вырезаем вот. можно оставить длиннее я раньше хранил. есть видео на канале я хранила такие длинные лозы просто обматываем пленкой Ну, просто мой душі мені вже сльоза мене не витерла. І мені ще не цей варіант. Ну, много... можна крувати і края піском прокидати. Багато варіантів. А я хочу спитати нові варіанти іспитання, як душі крувати. Храніть і винограда в зимку. Вот. вот мы обрезаем край, видно, край такой сухой, уже, засохший. Чтобы его вымочить хорошо, да, с него надо обрезать край, удаляю все ручки, пасеньки, которые мы нарастали, вот эти. Я считаю раз, два, три, четыре, пять на шесть почек. Вот так потом складываю Тут прикладываем, подписывай, подвязываю. Uh... Такие немаленькие испытания. С почками. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть. Если седьмая почка, да, и получается, то можно оставить на сім почек. Никакого врубля не будет. Так. Чем я буду подписывать э, бирочки, чтобы не потерять название, как называется. Вот такие я пробрал себе бирочки. У меня они третий год. Третий год крутой, даже недоволен. Вот такая пачка была. Щебельщик. О, пара. Такая пачечка, еще больше, постоянный картошечный. Для этой бирки нужно подобрать хороший маркер, чтобы летом, когда в садишься, и чтобы не выгорать. Это маркер хорошо будет работать зимой, а летом нужно какой-то специальный маркер подобрать. Чтобы когда надписи поднялись, осенью они просто играют, Белочки не пропадают, но они пропадают за год, за два. Они потом уже рвутся. Так вот, вот так вот беру Так, все это у нас надежда. Сейчас. Мы так подписали, потом и оторвали кусочек. Аккуратно чтобы не порвать. Так потихонечку-потихонечку просуем черночки. Если вам нужны черночки, есть разные сорта. Багато у меня в селекции сортов, до 40 кустов у меня винограда. Есть и аватары, есть и есть и более такие и, ну, Такие сорта есть и старые сорта, которые проверены и, как, чтобы, как для начинающих виноградеров Такие очень размноженные Вот так вот подписано Что у нас надежда ранняя И уже конец так. Все. Да, я завтра видео покажу, я буду хранить черенки, обматывать пленку и ставить ведро на пятом сантиметров воды, так будут через зиму храниться пороги. Это покажу видео, пока подготовлю, обязательно вам покажу. До новых встреч! Ой, друзья, ой. мы закончили прессу. А все черночки будут у нас стоять в воде. Храниться будут до весны. Это тоже будут стоять. Вымачиваются пока. А все я сделаю канавку вылил трохи водички. Еще потребное наверх трошки поливалку и полить, чтобы земля была влажна. И так я буду хранить новым способом. Вот, Кому потрібно буду черночки, я ставлю свій контакт телефон. Друзья, всем дякую, хто ставить подбайки, бай то підписується на мій канал. Всем дуже велике дякую а вам все буде Україна, вам всего міцного здоров'я. Не болите, не хворите, одевайтесь. И все вам вам налищено. Ну все, всем пока, друзья, до новых встреч.